Ням-ням. Дождик. Если дождик пойдет. Я чуть не сдохла, блядь. Я не знаю, что это. Я сейчас выходить не хочу. Имбов. Там имбищ. В принципе, если видите, сейчас уже не такой мощный, как был. Ну, Надо он здесь есть, но он прям, курточки, ну, он жестко бьет. Он бьет жестко, Тимофей. В принципе, здесь есть курточки, которые можно Тимофей, он жестко носить на бьет. голову. Сейчас. Капец. И Санчик.